Всем большой привет! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня буду выполнять маникюр на себе. Мне кажется, уже каждый уважающий себя блогер снял видео про гелевые типсы. Ну и, пожалуй-ка, подключусь и я к их числу. И мне есть что вам рассказать. Сразу скажу, что мое видео будет отличаться от видео всех остальных, ведь в нем я раскрою все секреты работы с этими формами. И также расскажу вам плюсы и нюансы в работе, которые могут вас подстерегать. Поэтому давайте начнем. Для начала, конечно же, я снимаю все старое покрытие. Здесь у меня микс из тестированных материалов, цветные гели, которые мы, кстати, сегодня с вами полностью снимем. Я расскажу, как снять гель цветной полностью до тонкой подложки. Тестировала френч, тестировала разные цвета, наноскость материал тестировала. Ну, в общем, получилось то, что вы сейчас видите на экране. Что нам нужно сделать? Нам нужно убрать полностью свободный край и также нужно снять старый материал. Гель цветной, кстати, снимается очень легко в мелкую крошку. И смотрите, нам нужно выгладить материал таким образом, чтобы у нас осталась тонкая-тонкая подложка. Когда подложка тонкая, цвета она практически не имеет. И все остальное мы с вами доснимем просто пилочкой с абразивом 240 грит для натуральных ногтей. Поэтому все делается очень просто, ничем не отличается от обычной подготовки. Убираем свободный край при помощи пилки. Возьмите лучше пилку на 240 или на 180. Не берите ни в коем случае грубые пилки для опила своих натуральных ногтей, потому что ноготь может как бы крошиться и тем самым расслаивать ногтевую пластину на множество других слоев. Также, когда вы работаете по натуральному ноготку, как я делаю сейчас, обязательно берите пилку ни в коем случае не больше, чем абразив 240. Это абразив, который подходит именно для натуральных ногтей. И не забывайте о том, что свободный край нужно убрать полностью для того, чтобы мы с вами смогли хорошо подобрать форму. Также процесс маникюра очень важен и, еще раз повторюсь, есть свои нюансы в работе. Сейчас мы отодвигаем обязательно кутикулу, создаем карман для дальнейшей работы фрезой, делаем так, чтобы у нас не осталось ни единой склеечки. Если есть у вас возможность убрать птериги при помощи апельсиновой палочки или топорика, сделайте это. Если нет, тогда мы сможем зачистить это фрезой. Я лично работаю на себе желтой фрезой всегда, у меня кутикула достаточно тоненькая, ее немного, но и эта фреза работает достаточно деликатно. Единственное, что чуть побольше я обрабатываю боковые валики. И еще у меня на указательном пальце, видите, вот здесь кутикула растет неровно, поэтому я ее немножко приподниму, потому что срез мы с вами будем делать уже после установки гелевых типс. Объясню почему, и точнее вы уже сами поймете потом в процессе работы, почему мы сделали именно так, а не иначе. Но вот боковые валики нам нужно с вами очень хорошо зачистить, нужно открыть точки вроста, это очень важно. Еще расскажу один секретик. Если вдруг у вас очень сильно утопленные ногти, то можете надеть прищепку для арочек, и поэтому у вас откроются эти точки вроста, будет удобнее. Гелевые типсы я заказала в интернет-магазине Aesthetic Nails, как и все товары, которые буду использовать сегодня в видео. Aesthetic Nails, кстати, подарил мне и моим подписчикам скидку в 10%, которая будет действовать до 5 июня, промокод TANYA10. И там представлено более 11 тысяч оригинальных товаров для мастеров маникюра. Также действует доставка по всей России от 1 дня. И еще это первый, наверное, интернет-магазин, в котором можно приобрести товар долями или в рассрочку. В общем, обязательно переходите. Все ссылочки оставлю в описании под видео. Гелевые типсы – очень интересный продукт, и мне очень хотелось их протестировать. Но так как я не смогла определиться с размером и также с фирмой, я взяла два. Первые типсы – это у нас типсы от Nail Republic, мы будем работать сегодня ими, и типсы от Bloom. В принципе, основные моменты у них одинаковые. Это мягкая основа, там, где типсы будет прилегать к кутикуле, и более жесткий торец. Первое, что нам нужно сделать, это подобрать типсы хорошо по размеру. Они должны полностью закрывать ваши точки вроста. Лучше, если типса будет больше, чем она будет меньше, потому что подпилить ее вообще не составляло никаких проблем. Если честно, когда я взяла ее в руки, нельзя не отметить сходство с верхними формами, и как-то раз я пробовала подпилить верхнюю форму, это было ужасно. Верхняя форма толстая, и делать это было абсолютно неудобно. Типсинка тоненькая,
поэтому она отлично пилится. И еще раз напомню, это не пластик, это гель. Мы с вами обрабатываем контактную зону фрезой, и также я убрала циферку, потому что не знала еще, буду делать прозрачные ногти или нет. Хорошенечко обезжириваем, обратите внимание, кутикула не срезанная. Дальше идет особенность одна. Многие мастера сразу же начинают приклеивать типсы на базу. Я же решила пропитать голенький наш ноготок грунтовочным слоем. До этого нанесла праймер и подождала, пока он высохнет. Просушила очень-очень тонкую подложку, прям совсем тонкую. Дальше беру, наношу слой средний на ноготок и также промазываю контактную зону на типсе и наношу небольшую капельку на самый-самый край. Устанавливаю типсик под углом 45 градусов и начинаю прижимать. И вот здесь меня ждал первый подвох. Мой указательный палец клюет. Вообще, если ваш ноготь ровный, тогда типса приклеивается и ее даже не нужно держать. Но сейчас вы видите небольшой воздушный карман у кутикулы. Потом вы посмотрите, как я буду все это спиливать, и расскажу, что меня очень сильно порадовало. Уже с остальными ноготками не возникло никаких проблем. Они у меня прямые. И это, кстати, еще один нюанс, почему мы должны полностью убрать свободный край. Чтобы у нас ничего не торчало, ничего не мешало. Когда я их приклеила, честно, я была в полном восторге. Объясню почему. Ногти тонкие, невесомые и очень-очень крепкие. С этими ногтями я хожу уже 5 дней. Напомню, что у меня 2 детей, быт, дом, все обязанности, которые выполняет самая обычная женщина. И еще у меня нет ни единой отслоечки. Ногтями я делаю все. Также меня порадовало, как они пилятся. Такое ощущение, что вы просто пилите средний слой геля. Никакой толщины, никакого сопротивления я не почувствовала. То есть форму было делать очень удобно. Такое ощущение, что я просто работаю с толстой подложкой. Но, естественно, архитектура очень хорошая. Сейчас можно было бы спокойно нанести тонкий слой базы и просто покрыть ноготь цветом. На все это у меня ушло от силы минут 40. Обрезаю кутикулу и шлифую уже ее для того, чтобы она выглядела хорошо, потому что я думала, что больше мы ничего пилить не будем. Если честно, мне уже нравилось и так. И, наверное, в этот момент я приняла решение сделать ногти прозрачные. Ну и к тому же в магазине Aesthetic Nails я заказала 3 геля с сухоцветами. Все клиенты у меня очень их просили, поэтому я взяла сразу 3 цвета. И последний, номер 6, мне понравился больше всего. Посмотрите, какие красивые. Снимаю вам в макролинзу, чтобы вы увидели. И еще я заказала кисточку Cover от Юлии Белей. Я давно очень за ней гонялась. Она не из дешевых, но у нее классный натуральный длинный ворс. Если вы мешаете гель-лаки, если вы делаете покрытие кисточками, не из флакона, обязательно присмотритесь к этой кисти. Прослужит она вам очень долго. И она просто нереально распределяет любые материалы, гели и гель-лаки, например. Также, если вам нужно было добавить больше цветочков, я наносила гель на салфетку, ждала, пока прозрачная составляющая впитается, и брала просто сухоцветики. Нюанс. Когда я просушила, конечно же, я увидела неровности. Мне не хотелось толщины на ногтях, поэтому я решила немножко забавить пилочкой на 240 грит. Ни в коем случае не могу назвать это опилом, потому что я вообще не нажимала, просто легонько прошлась пилкой. И, конечно же, дизайн. Сначала я хотела сделать ярко-розовое цветное ложе, но потом что-то пошло не так, и я поняла, что не хочу закрывать эту красоту. Да, я понимаю, что дизайн на любителя, что кому-то эти ногти очень понравятся, а кто-то скажет, что это вообще ужас, когда свободный край просвечивает. Но напомню, что я с этими ногтями хожу уже 5 дней, и я в абсолютном восторге от них. Сухоцветы смотрятся просто нереально, ногти воздушные, прозрачные, ну просто настоящая весна. Ну и тут с большим пальцем хотела вам просто показать, что не всегда мне нравится то, что я сделала с первого раза, поэтому я спилила и немножко переделала дизайн. Дегидратирующий тоник от Golden Trace – это еще один товар, который я заказываю только в Aesthetic Nails. Первого мне хватило на год, и вот сейчас заказала еще один. Это самый классный тоник, да, он дороже, чем все остальные, но эффект от него просто шикарный. Посмотрите, кутикула как после фотошопа. И
Я думаю, что слова здесь излишни. Не знаю, почему мне нравятся эти ногти так. Это, наверное, самый классный мой маникюр за последнее время. Посмотрите, все точки роста на месте, вся архитектура соблюдена. Сделала я эти ногти просто очень быстро. Если у вас есть какие-то проблемы с постановкой формы, да и вообще просто, если вы интересуетесь нашей профессией, вы просто обязаны попробовать гелевые типсы. Что-то новое или хорошо забытое старое, но модернизированное. В общем, я в полном восторге. В полном восторге от тестирования, от продукта и вообще от этой технологии. Если соблюдать всю технологию, все нюансы, то у вас обязательно все получится. Главное, любите ногти, любите свою профессию. Все ссылочки оставлю в описании под видео. Надеюсь, что видео было для вас полезным и интересным. С вами была Татьяна Сидоренко. Всем пока!